Попроси у мамы мячик. Не поджимай ушки. Скажи: мама, дай мне мячик. Ну, мама. Ты не рычи, ты не рычи. Ты... Вот. Мамочка. Мама, дай мне мячик. Я положу его пока... Не трогай. Не трогай, дай лапку. Молодец, дай другую лапку. Молодец. А вот теперь попроси мячик. А то я отдам его другой собачке. Не ерничай. Говори. Ну. Мама.